Подождите. Жду. Здравствуйте. Привет. Вы, Вы хотите предложить мне шахматную, шахматную партию? А? Хотите предложить мне шахматную партию? Нет, нет. Извините. А почему я вас не, не похоже вижу? Похоже на YouTube. Да, слушаю вас. Я не могу, я не могу себя показать. Почему? почему? Ну, я это. Срочную службу прохожу, и мне нельзя себя показывать. Хорошая у вас казарма. Хорошая у вас казарма. Это не казарма, я в наряде сейчас. Понятно, на тумбочке, так сказать. На ну, тумбочке. Ну, да, так-то. Да-да, слушаю, похож я на одного ютубера, и что? Блин, я забыл, как его зовут. Он всегда приколы такие снимал. Там есть прикол про холодильник, как он открывает такой... Что вы делаете в моем холодильнике там? Ну да, это я, это я, просто я поумнел. Серьезно? Ну конечно, меня пролечили в Кащенко, и я теперь умный, издеваюсь над теми, кто Не, сме... но... смеялся надо мной. Ну правда скажите, это вы? Да, зовут меня Геннадий Горин. Серьезно? Ну конечно. А ты где солдатик службу ратную несешь? Мне нельзя рассказывать о секретной информации. Ну, ты хотя бы на территории нашей страны. Ну, нашей ну вот, а вы кто? Вот. Геннадий Горин. Да нет, я уже по пикселю да я понял. По пикселю уже понял, что нашей. Но я имею в виду, не за ленточкой. Нет, нет. Ну да, ты же сказал, что ты сорочник. Офигеть. Что офигеть? Что-что-то? Офигенно. Да, я впервые, впервые вообще общаюсь с ютуберами. Ну, а контракт подписать? И за ленточку. И за ленточкой. сразу красненькая и за ленточкой на рукав и вперед. Красная ленточка на левом рукаве. Военная полиция, да? Почему военная полиция? Вооруженные силы Российской Федерации за ленточкой используют красную ленту как знак распознавания свой чужой. Скотч. Ё-моё, а -а -а. -а, вы так изменились. Я ж говорю, пролечился в Кащенко. Да блин, вы то это точно вы. Ну, конечно, я. Меня еще и мобилизовали осенью 22-го. Вспомнили, что я офицер запаса. Да. А мне вот сейчас страшно с вами раз, разговаривать. Да почему страшно? Я же все равно вас не вижу. А установить по вашим а... фотообоям вашу часть я все равно не смогу. А вдруг вы как, какой-нибудь защита государственной тайны, и сейчас ко мне приедут ФСБшники и ЗКТшники? Я же в армии служу, в армии. не, в, в, ФСБ. не в, в ФСБ. Да я вам не верю уже. Ну а что же я сделаю? Если честно. Подполковник запаса был призвали, служу теперь в Белгороде. Белгород, а, -а, -а там учебка, да, находится? Ну, меня в военкомат садили. А, а у -а. -мо, нифига себе ютубер. Да, ну все равно вот эти вот привычки дурацкие остались. Какие? По ютубу походить в нерабочее время. А вы уже не снимаете, да, видео? <связать> да ну как, нет, конечно. Просто руководство военкомата пользуется моими навыками, а в соответствии с федеральным законом э и указом президента о частичной мобилизации, я ж имею право вручать повестки в социальных сетях. А это, это как вообще-то? Ну вот так, человек представляется мне, я беру формулярчик, подписанный нашим военкомом, ношу его данные. Потом на госуслугах у него появляется повесточка и время для того, чтобы явиться ко мне и, так сказать, подписать контракт. А зачем контракта подписывать? Ну как, Родине служить, это, конечно, почетно, но бесплатно же плохо. А? Да почему? Нормально. Ну это тебе нормально, пока ты срочник. А как за ленточку попадешь без денег плохо. Да. Ну, да. А ты в госпитале был да. в своем городе? Я был в военном госпитале. Ну, там тебе у нас к вам сложники. к вам при, да привозят же да ну вот, ну, вот. ты же понимаешь что без денег, да, без денег такое плохо ну это да у вас тяжелых привозят или нет да у нас там я там заходил в это у нас есть инфекция, что у нас еще есть? Сейчас вспомним, как называется. Да, есть у вас хирургия, травматология. Инфекционное да, да, да. отделение. Вот, я, я заходил проходить флюорографию, у меня тогда была пневмония. И я вижу, как там СЛОшник идет, у него на ноге какая-то железка, на руках железки. Я такой, так это еще хороший есть, вариант, когда есть, когда есть руки и ноги. А, без рук и ног не было. То есть у вас тут тяжелых туда не свозят, да? Самоваров не везут к вам. Нет. А у нас много самоваров. Хотел пошутить, что у нас некоторые даже без головы умудряются служить. Но мне показалось, это будет жестко. Вы ютубер, да? Ну когда-то был. Теперь подполковник вооруженных сил РФ. Офигеть. Круто. Так что, может, я тебя смогу убедить подписать контрактик и на передок? Ты силен на передок? А, а, в чем стоите? А в чем выгода? Ну, прямая выгода. Ты сразу лям на руки получаешь. А потом 200 от государства и примерно столько же от местных властей ежемесячно. А то, что... Но все деньги не заработаешь на земле. Ну, сейчас ты никаких а не приходит? зарабатываешь. Сейчас вообще почему зарабатываю? Ну, так разве это, срота? день? Разве, 3 это деньги? разве это деньги? Для меня, да. 3900? 3950, что ли? Как ну сирота. да, миллионер, а. практически. миллионер, практически. Ну, немного не так тебе и терять нечего, сирота, Ничего. плакать, плакать, по, тебе плакать по, не по тебе никто не будет. Никто и не будет. что? Зато я премию получу, Зато что тебя завербовал. Ага. Ну, О, я с тобой честен. Я, ну, я с тобой честен. Зачем я буду врать? И тебе хорошо, и мне хорошо. А вы где? На передке? Белгород. Знаешь, где Белгород? Давайте вместе поедем. Только... Так, я уже ездил. так я уже ездил. Вот, видишь, у меня тут с собой всегда. С собой всегда. Теперь. Теперь всегда, с собой. Теперь всегда с собой. И что вы там делали? Ногу свою оставил там. Думал оставить на территории Покажите? нашей страны. Не взяли. У вас ноги нету, да? Ну, не всей части. А вы показать можете? Может тебе еще член показать? У вас есть нога, я чувствую. Да, ты чувствуешь мою ногу? Я цыган. Ты молодец, ты экстрасенс. А ты в каком месте своего тела, цыган, чувствуешь мою ногу? Я знаю, что у вас есть нога. Ты совсем очманил? Ты чувствуешь мою ногу, которая осталась на территории соседнего государства? Нет, я чувствую, что она у вас целая. И она осталась с вами. Она осталась на территории соседнего государства, цыган. Она с вами. Цыган. Это ты, ты цыган немножко не в себе. Ты сейчас ну, просто оскорбляешь меня. Почему? Офицера вооруженных сил Российской Федерации. Российской Федерации. А я теперь займусь тем, что установлю, где у нас такой пост есть с картинками такими. В каком городе и где ты служишь. И контракт тебе подписать придется. Это очень страшно. Ну, Геннадий. Да, это страшно, это страшно, действительно страшно. Но не надо хамить офицера. Я ведь не хамил вам. Ты хамил? Чем? Потому что ты дискредитируешь вооруженные, вооруженные силы Российской Федерации. Это как? Ты сидишь на посту, сидишь на посту. и вместо того, чтобы а -а. исполнять свои служебные обязанности, общаешься в чат рулетки это очень страшно. Вы меня прямо сейчас напугали. Жди. Как тебя зовут? Как тебя зовут? Я не могу сказать. Боишься. Боюсь. Ладно. 5 июня 18.43. 18. Часть я установлю. До встречи. До встречи. Ногу мою ты еще почувствуешь. Где? На сраке на своей.